Ой, дай дорогу. Ебать, коня. Мы вам тоже предлагаем работу. Мы вам тоже предлагаем работу, Юрий. Хотя бы пока в качестве консультанта. Я знаю, что Казань... блядь, вот эта тема. Да вот он, блядь, мудила, сука.
Ох, смотри, какая красота. Ох! Оба, ребята, ловите! На! Блядь! Полностью коврами обшиты. Ёбаный в рот! Саня, блядь! Ого! Зачем? Люди, которые играют в политику, должны прибегать. Дальше пойдем.